отношения. Мы встретились случайно и вынуждены были пожениться из-за ребенка. Мы не любили друг друга. Он предложил развод, и я согласилась. Нельзя винить его одного. Я тоже виновата. Как ты смеешь вставать на его сторону? Ты дурочка! Глупая! Глупая, глупая, глупая! Мама! Ты глупая, глупая! Я виноват. Простите меня. Только не забирайте меня. Это все моя вина. Легон. Да. Ты мне правда нравился. С того самого дня, как ты женился на моей дочери. И ты знаешь это лучше, чем кто-либо другой. Но скажи, что я не права. Простите. Мне очень жаль. Простите. Я не умна и не знаю, в чем смысл соглашения. Я не представляю, имеет ли оно законную силу. Но одно я знаю точно. Ты ранил мою дочь. Ты забрал ее и заставил страдать. Это я знаю точно. Неужели я не права? Я не права? Маленький. Что еще здесь говорить? Что же такие коты? Разве матери этого мало, чтобы забрать дочь? Идем. Кошка. Идут, идут. Соглашение на развод не подделка?